Время трэшовых историй. Однажды я не захотела идти в школу и решила сделать вид, что у меня температура. Но я не знала элементарных законов физики, взяла градусник, нашла зажигалку и поднесла к металлической штуке огонь, чтобы его нагреть. Конечно же, за секунду он лопнул. Маме я сказала, что он просто упал. Я осталась дома и начала убираться. Что такое ртуть, я не знала, поэтому я собрала ее в руки и играла с шариком. Я разглядывала ее вблизи и даже не подозревала, что вдыхаю пары ядовитого вещества. Только потом я погуглила, как